Да, чтобы, чтобы, исключить, чтобы исключить первые три месяца да, введения. Мы применили, начали применять ГДФ онлайн. Вот у всей популяции пациентов тогда это было около, около 100. И у нас расход... Расход мерцера у нас упал с 74 микрограмм в месяц на пациента до 49. Да? А можно им покупать по-всякому, где-нибудь около 3 долларов там, цена за микрограмм да? колеблется, вот, вот уже и считаем. Да? Колоссальную вещь играет еще и Оптимальное заполнение клиники, да, то есть э, обеспечение условий, которые не, не простаивает, не работает, не ну, В общем, э, очень, и очень, много, э, очень и очень много вот таких э, факторов, изучать которые и, э, применять, э, и применять результаты этого изучения на практике придется, хочешь или не хочешь, но ну, вот. Вот э, дошли, да, последние из всей компании постсоветских государств. Структура стоимости: наибольшая э, расходный материал составляет почти, э, почти три четверти. Что еще много занимает? На чем можно, э, на, на что можно обратить внимание в первую очередь? если вы ищете какие-нибудь пути э, э, пути удешевления услуги, да? то есть опять возвращаемся буквально вот-вот-вот, через полгода услуга становится товаром, и цена вашего товара э, в, первую, в первую очередь определяет, какое место займет он этот товар на рынке. Зарплата и э, э, ЭПО. Но главное. Остальное, так скажем, гораздо меньше, гораздо меньше ресурсов для изменения на параметров. Итак, еще раз резюмирую: что же влияет на стоимость процедуры? Это применяемая технология, да? ритроп терапия, с которой надо определиться, внимательно посмотреть, да, что сегодня творится. Ну, каждый знает, что творится у него. Не трудно найти какие-то формулировки, которые подходили бы старусе. Да. Энергосберегающие технологии. И соответствие производственных мощностей реальной реальной нагрузки да, ну понятно пустое отделение будет просто пожирать электроэнергию и зарплату персонала вот собственно те основные основные пункты о которых я хотел бы рассказать примеривая грядущую реформу да, на уже существующую э, инфраструктуру э, нашей компании да, и существующий опыт работы и э, на э, учреждения, которыми э, руководитель будет. Э, я очень надеюсь, что, э, что э, последуют вопросы, а я постараюсь на них ответить. Да, да, пожалуйста. Виктор Сагатович Одесса, скажите, пожалуйста, вот этот единый национальный заказчик, да. как он будет крутиться среди фирм различных и что будет с охватом, который у нас пока еще очень низкий? То есть откуда он будет брать сведения для того, чтобы в этих направлениях что-то делать? Но я думаю, что ему не нужно будет брать. Все с радостью понесут ему сведения. И не, не, не только, не только да, да, откуда да. он знает, вот сколько президиум, я... сколько нас, насколько этого самого и других технологий внедрять в а, стране. Как он будет решать эти вопросы? Да, да, чтобы да. Все были довольны. Чтобы все, чтобы все были довольны. Я э, хочу, э, спасибо большое. Да, я хочу сказать, что. Ну, я не знаю, что там предполагается сделать дальше, да, но в общем-то запланировано все правильным образом. Да. Есть ведь еще один фактор, который упоминался, это свобода выбора пациента. Да. То есть, если все, то есть, совершенно да, проводить грубейшую спичечную аналогию, да, то э, человеку, который захотел купить, допустим, сыр, а у него в кармане есть для этого 100 гривен. Не нужна ничья подсказка, в общем-то, для того, чтобы решить, куда идти. В кишеню или в ногус или еще где Это его решение. А задача не, национального заказчика это сыроплатить. Вот так. и а пациент пойдет туда, где, где ему хорошо, скорее всего. Я не говорю, что это совершенно идеально, да, да наверное, нет. Да. Ну, да. Кристина Яковлевич знает, он расскажет, как это да. Вот, да. Ну вот, вот, наверное, так. Да. Потому что, ну что нужно, компания должна принести... Продавец услуги должен принести покупателю свое предложение. предложение. Предложение должно содержать параметры цены и качества. Вот у меня есть вот это, вот, а еще есть вот это. Вот, да? Решение принимает. Когда решение принимает пациент, он приходит и лечится в клинике А. Там произошел диализ, да? создан акт выполненных работ, и этот акт должен оплачиваться национальным заказчиком. Вот, вот для того, чтобы он оплатился То с А э, где, он тут? где а, он тут? Антимонопольного комитета тут нету как действующего лица, наверное. Ну, опять же, в идеале. Да, мы понимаем, что, что может быть, да, и что, скорее всего, будет. Но с того момента, когда начинается описанное движение денег, да, они перестают быть ненадзорным э, бюджетом, ненадзорным они становятся средствами, заработанными вами на свободном рынке. То есть, э, ну, да, я, я, я стараюсь, может быть, стараюсь как можно меньше фантазировать. Как видите, все еще достаточно, все достаточно сыро, вопросов возникает очень много, но вот принцип таков. Я хотел бы поблагодарить вас за внимание, а также сказать, что не только вот отсюда, я на в где-то и в этом. и в Спасибо. Дякую, за цікаву доповідь. Я думаю, що та перерва, яка сталася, є випадковістю. Тут конспірології ніякої немає. У нас буде запланований кавобрейк якраз після наступної доповіді. Ось і ну, ще трошки про мову, просто мені дійсно, може будь-якою мовою, ось і якісь важливі речі буду казати декількома. Наступна доповідь у нас буде від шановної пані Ізабель Солей. Яка розкаже про організацію медичної допомоги в діарізних клініках як основу безпеки хворих англійською? Це звучить трохи інакше, але суть та сама. «Building Systems based on patient safety. Міс ізабелслей, welcome. good morning, everyone. thank you to the organization for inviting me. hopefully, you will understand me. i'm sorry. i do not speak ukrainian nor russian. Uh, but thanks to the translators. thank you, people. We can, we can do it. okay, Any, uh, for the translators, in case i speak too, too, too fast, let me know and i try to slow down then my presentation today is uh, not scientific you will not learn anything and that you don't know anything.